Кстати, после дождя вообще такой аромат в лесу. Ой, такой воздух вообще. Вот такая гроза была недавно, да? Вот, людей практически нет. Ну, двое мне встретились. Один бежал, другой нес воду. Здесь воду набирают. А вот в роднике. Вообще классно. Вот сзади меня лужи. Видно, не видно. Но лужи есть. Да, комарики жужжат, но не кусают пока. Ой, как классно вообще в лесу вот такой.